Олена Мосійчук позивний мальок, польовий медик. Пішла на фронт добровольцем. Була на передовій у Мар'їнці Сніжному, Широкиному, Маріуполі Гранітному. За час проведення АТО врятувала більше ста бійців. Після поранення та контузії працює інструктором із медицини на київській базі полку Національної гвардії України Азов, де навчає молодих бійців надавати першу допомогу. Нагороджена медаллю за військову службу Україні» та орденом народний герой України. Ваша історія. Была сначала обычным волонтером, также возила продукты, вещи ребятам, что могли, то помогали. Днепропетровск не так уж и далеко было от передовой, поэтому люди там быстро сплотились и машинами своими гражданскими возили туда все, что было. Бабушки, соседки мои там с погребов доставали варенье, все, все что было, там загружайте, везите ребятам. Ездила к своим ребятам в АЗОВ, тогда еще был батальон. А, на тот момент там, если набралось 150 человек, это было вообще идеально. Также там 50 автоматов было да, на 100 человек. А, бегали они в кроссовках, в шортах, вместо сумки для сброса магазинов пакеты и тому подобное. Вот. А, потом, когда был боевой, у нас первый раненый Кузьмич... А, оказалась рядом я, а, был он ранен, и его товарищ Кузьмич, к сожалению, погиб, у него были травмы несовместимы с жизнью, а у его товарища полностью посеченное лицо, травма глаз, а, его спасли, а Кузьмича нет. После этого я поняла, что, ну, увидев реакцию некоторых ребят на это все, я поняла, что мужчины все-таки в некоторых ситуациях не могут справиться. И что все-таки мои руки там важнее, чем то, что я поеду на рынок, куплю там берцы ребятам. Ребята и девчонки-волонтеры дальше продолжали возить продовольствие, я осталась как медикам. Больше, чем полгода я была не оформлена, то есть была невидимкой. Ребята меня воспринимали так. Бегает какое-то мелкое такое 46 килограмм существо непонятное. Командир у меня был полей. Тогда наше подразделение называлось чуть-чуть по-другому. В эфире, к сожалению, так не назовешь, но можно так сказать, шизанутые, да? То есть могли пойти куда угодно в разведку и все, как бы, и несмотря там чуть ли не в лицо врагу смотреть. Потом, когда мы перешли до Нацгвардии нас оформили в МВД, я была служащим в МВД. И для того, чтобы нам давали оружие и было чем воевать, потому что потом и батальон перешел в полк, нас стало больше, нужно было чем-то воевать, получать артиллерию, те же самые Беттеры, танки. Пришлось перейти в Нацгвардию. Оформили меня в Нацгвардию, оформляли вообще смешно оформили меня санинструктор радиотелефонист. В радио я вообще ничего не понимаю. Мне иногда в телефоне сложно там написать сообщение, если честно. Вот. Но когда я спрашиваю, неужели у вас нет ну, нормальной должности, то есть действительно медика, у меня есть натовское образование, я получила образование в Эстонии, в их армии. У меня есть диплом, который позволяет в любой точке Европы добровольцам любой миротворческой миссии участвовать как парамедик. не говорят, нет, ну мы можем тебя поваром оформить. Я говорю, ладно, я лучше буду радиотелефонистом, санинструктором. Почему? Потому что женщина? А, потому что женщина, потому что не было вакансий, у меня ребята с разведки были оформлены как повара. То есть это ну у меня лично не было а, в полку проблем из-за того, что я женщина. Да, у меня были конфликты с ребятами, потому что когда а, у нас арт-дивизион образовался, мой командир поли он был у меня как отец, и дальше ну, он для меня как отец, учитель. А, я выполняла иногда задачи даже не как медик когда нужно было вести колонну я знала лучше дорогу чем ребята потому что перед этим я была водителем да мы там в разведку с ним поехали посмотрели повели колонну выводила колонну а... Было такое, что приходилось, когда рации не ловили, передавать данные, корректировать огонь и тому подобное. Учили меня даже на личную охрану, то есть в случае чего, если вдруг командир будет ранен, работать как водитель охранник. То есть специальность на самом деле война учит всему, вплоть до водителя БРДМ, а танка и тому подобное. Вот. Но ребята иногда говорили о том, что полей ну как это так? Это же баба. А, вот она типа как она может вот вообще а, типа можно мы повезем разведку там на позицию он говорит нет потому что она лучше знает дорогу чем вы то есть ну не из-за того что у нее больше привилегий а, вот но вот как-то вот так вот пошло потом а, был случай когда мы стояли на что нибудь это гранитная нас разделяла, вот мы врага видели, вот, ну, мы слышали с врагом друг друга, нас разделяла просто речка, нам позвали, позвонили военные, говорят, ребят, нам не разрешают стрелять, у нас целыми днями насыпают просто с АГС, ну, у нас постоянно 200, ну просто уже вот здесь. Придите, пожалуйста, помогите. У нас был на тот момент единственный миномет, мы приехали, в 4 часа начали кошмарить ту сторону, а, на следующий день слышим... А, Около пяти утра там с той стороны крики типа "Подождите, дайте хотя бы кофе попить, а потом уже начнем дуэль". А, ну, мой командир там, танетушки, ребятки, мы уже попили, поэтому начнем. Вы в одном из своих интервью сказали, что приходилось и противников тоже спасать. Вот как это было? А, я не помню, чтобы я такого говорила. Я говорила, что я как медик, если бы стояла задача спасти раненого независимо противник это или наш, я бы его спасла. То есть я бы, ну, я не имею права добивать или брать в плен и тому подобное. Моя задача спасать всех. А задача СБУ и остальных служб уже сам, сами пусть разбираются, что с ними делать. Вы встречались?